Всем привет! Кашель – очень неприятная проблема, знакомая каждому. Существует отличное средство, которое поможет избавиться от этого неприятного недуга. Это плоды аниса. Они подавляют развитие бактерий, снимают воспаление и способствуют отхождению мокроты. К тому же улучшают работу печени и поджелудочной железы. Для того, чтобы приготовить средство от кашля, вам понадобится молоко. Любое молоко, козье, коровье или молоко растительного происхождения. А семена аниса можно купить в любой аптеке или на рынке, там где продают приправы. Чайную ложку семян аниса измельчаю при помощи ступки или кофемолки. Высыпаю в кастрюльку и заливаю стаканом молока. Довожу смесь до кипения. Как только молоко закипит, выключаю огонь, закрываю крышкой, даю настояться и остыть примерно до 40 градусов. И только после того, как остынет, добавляю чайную ложку меда, тщательно перемешиваю. Снадобье от кашля готово. Это не только полезно, но и вкусно. Анисовое молоко по желанию можно процедить. Анисовое молоко является сильным восстанавливающим средством после тяжелых изнурительных болезней. Принимают по полстакана 3-4 раза в день или стакан на ночь. Можно пить анисовое молоко и здоровому человеку для профилактики и поддержания иммунитета хотя бы 2 раза в неделю. Существуют и противопоказания, поскольку плоды аниса обладают бактерицидными свойствами, они усиливают действие антимикробных препаратов, поэтому использовать их одновременно с антибиотиками запрещено или строго по назначению врача. Всем спасибо за просмотр, до новых встреч на канале, всем пока!